Тож, с новыми заявами щодо ситуации на поле бою та Курщині довелося вылезти самому бункерному. Что сейчас, ну скажем, происходит на линии боевого соприкосновения? Или, скажем, в Курской области? Вот они-то зашли в Курскую область. Ну, потери колоссальные. Больше за три месяца боевых действий потери больше, чем за весь прошлый год у Киевского режима. Свыше 30 тысяч. Ну, танків менше потерялі ще э, около 200. а в прошлом году за весь год потеряли там 240, по помо. Зато других просто менше танків стало. І це ще як то кажуть, тільки квіточки. Бо далі очільник федерації Владимир Путін почав розповідати за що ж насправді сьогодні бореться Російська Федерація і чому захищається. Але я спочатку нагадаю на неї, то ніхто не нападав, тож не зрозуміло від кого вона захищає себе. Але Путин каже, ось це: Россия сегодня борется за свою свободу, за свои права, свой суверенитет. Я вот без преувеличения это говорю, потому что на протяжении предыдущих десятилетий вроде как внешне все так благоприятно, благопристойно выглядело. Из семерки сделали восьмерку. Ну, спасибо, нас пригласили. Но знаете, что происходило? Вот я же, я же видел, приезжаешь на ту же самую восьмерку, но стало, становится ясно, что, что до встречи в, в рамках восьмерки уже собралась семерочка. И между собой что-то пообсуждали, в том числе в отношении России. А потом приглашают в Россию. Ну, так, смотришь на это с улыбкой, смотрелся. Но а на практике и так красиво обнимают, и по плечу похлопают. А на практике делают все наоборот. И все, это, и все наступают, и наступают, и наступают. Ну, наиболее зримо это смотрится в, в контексте расширения НАТО на восток. Обещали, что не будут, и, и все делают. Все делают и делают. А вот тут так и хочется сказать. А де же российские медики? Бо, здається, у їхнього пацієнта серйозне осіння загострення шизофренії, і до речі, я помітила необґрунтована тривожність. Інакше, от як пояснити поведінку старого маразматика, який має ядерну зброю та багаточисельну армію, побоюється Литви та Латвії в НАТО. Просто хотіли на наше мнення. І це в кінцевому тоді все в місті стало виглядати, як повзуча інтервенція. которая без всякого преувеличения направлена была бы на какое-то принижение, а лучше на разрушение страны, или изнутри, или извне. Добрались, в конце концов, вот, до Украины. Тут туда влезли с, с базами, и с НАТО. Ну, 2008 год, да? Приняли решение в Бухаресте о том, чтобы открыть двери для Украины и Грузии в НАТО. С какого, извините... Простоту враження, з якого перепугу які там були які-то сложності, що лі в мірових делах. але не Путіним єдиним. Бо поки він там вирішує, як же боротися з НАТО, його посіпаки у кабінетах в Кремлі серйозно занепокоєні проблемою «чайлдфрі» на Росії і вирішують, що на часі боротися саме з цією проблемою. Врак вибрав саме ефективне вбиває наших дітей. Давайте зададим себе вопрос, кому это выгодно. Вашингтон, так называемый child free. Child free. Child free. Child free. От слова фрик я бы предложил трактовать уродство, уродцы. И сегодня мы рассматриваем закон о запрете пропаганды идеологии, отказа от деторождения. И я лично его, конечно, поддерживаю, потому что ну а как иначе? Как можно отказаться от такого счастья? А как вы думаете, почему люди не заводят детей? Ответ Child Free, люди уже его маркируют как идеологию. Вообще сама эта идеология – это хорошо продуманная антидемографическая информационная диверсия против нашей страны. Ну, в принципі, якщо зважати на те, що Путін хоче воювати роками, а йому не вистачає для цього гарматного м'яса, його треба десь брати. То тут, мабуть, цілком логічно, чому так сильно російські депутати за це переживають по упомянутому здесь англосаксонському суєвір'ю перенаселеність землі. За счет манипулятивных технологий из-под стало формироваться общественное мнение, что не иметь детей – это норма. Россия опять, так как во Вторую мировую войну, становится на защиту всего мира уже от новой мировой угрозы, от угрозы либерального фашизма. Ибо чальт-фри – такой же несомненный органичный элемент либерального фашизма. Закон необходим, и мотивы благородны. Вы обратили внимание, что с авторами этого законопроекта стали 173 депутата из 450. Во главе с нашим уважаемым спиктором Вячеславом Викторовичем Володиным. Поэтому, коллеги, поименно проголосуем. А дальше уже тот, кто любит женщин, он поддержит закон. Поздравляю, коллеги. Як вам? Напишіть у коментарях. А я ж поки покажу, чому насправді росіяни не хочуть народжувати дітей. Бо вони ледь кінці з кінцями зводять там на Росії, і здається, більше не вірять Путіну. І ось на цьому тижні жителі Оренбурзької області знову поскаржилися на бездіяльність влади і навіть розповіли, що вона так і нічого не зробила і не відновила після руйнівної повені цієї весни. Жал з такої що тут уже літ 15, все заброшено, ніхто не жив. Хоча у всіх. Здесь сады были, огороды посажены, каждый год на речку ходили и любовались, как у людей все здорово и растет и цветет. Вот, пожалуйста, дом, здесь у людей скотина была, и коровы, и козочки, куры, индюки, настолько все было ухожено, даже стеклопакеты для коров поставил, чтобы светло им было. Все, как будто после атомной войны. Здесь то же самое, все разрушено, ну как будто, я не знаю, вот как будто за сезон такое ощущение, что не может за сезон так зарасти, вот так за, за сезон все, у всех дома, вот у всех дома разрушены, как будто ядерный взрыв какой-то был. Как видите, будинки так и стоят руинованными и занедбанными, а мешканцы не получили никаких компенсаций. Бо что, правильно, в Кремле я деньги только на вину. Своих, как завжди, кинула. Бо Путину байдуже. Так как нам запретили митинги где-то проводить. Но нам же все-таки нужно собираться, ну, чтобы свои проблемы решать, помогать друг другу. Вместе стараемся писать заявления, просьбы, обращения. Ну, обращались мы везде, где возможно и нет. На данный момент я вот жду ответа. Мы коллективно отправляли Александру Ивановичу Бастрыкину заявление по поводу, чтобы он, ну, разобрались в наших проблемах. Потому что мы считаем, что нам отказывают в помощи материальной тем, у кого есть жилье больше 18 квадратов, те, кто зарегистрировался после 4 апреля. Мы считаем это незаконно, потому что дома были построены в любом случае до 4 апреля. А поки ці люди тонуть у безсилля та неспроможності бодай і якось здобутися справедливості, бо її на Росії просто ніколи не було і немає, і їм з блакитних екранів вливають в голови зовсім іншу історію. І у ній Путін дуже любить росіян і свою країну, і дуже не хоче, щоб вона занепадала чи ще гірше. Поверталась, умынула. Мне бы не хотелось, чтобы Россия вернулась на путь, которым она шла до 2022 года, как я уже говорил в своем выступлении, а это был путь, на который был сопряжен такой скрытый, завуалированный, интервенции в отношении нашей страны, направленной на подчинение ее так, своим интересам. Ну а если вы раптом не знали, за что ж пачками умирают оккупанты на войне в Украине, то в Путина есть и на это ответ. Можно смело сказать и повторить. Мы не за свою свободу боремся только, не за свои права, не только за свой суверенитет, а защищаем все права и свободы. Возможность для существования и развития абсолютного большинства государств. Как вам? Напишіть у коментарях, я ж додам. Краще б ця істота вийшла і, от так само пафосно заявила росіянам, що насправді відбувається то в його міністерстві оборони.